Gurave Namaha Mukham Karoti Vachalam Pangum Langaya Girin Yat Kripatam Aham Vande Sri Guru Dinatarine Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Tadalaya Krishnaya Krishna Vaktaya Tadavaktaya Namo Namaha Sri Chaitanya Manovistam Stapitam Yena Bhutale Sayam Rupa Kadamayam Dadati Svapadantika Vancha Kalpatarupyastya Kripa Sindhu Vevaja Patitanam Pavanevyo Vaishnavevyo Namo Namaha. First of all, I offer my unlimited Dhanavat Pranams unto the lotus feet of my Paramaraja, the Guru Parapadma, Om Vishnu Par Paramahamsa Parivrajak Acharya Ashtota Tatara Sisila Bhaktivedanta Sila Narayan Goswami Maharaj. Unto his dearmost friends and eternal associates, Śrīla Bhaktivedanta Bhāman Goswami Maharaj and Śrīla Bhaktivedanta Trivikram Goswami Maharaj, I offer my unlimited Dhanavat Pranams. Unto Śrīla Bhaktivedanta Swami Maharaj, Śrīla Prabhupāda, Śrīla Gaura-Govinda Goswami Maharaj, Śrīla Bhakti Prakyan Kesava Goswami Maharaj, and all Arūpa-Nuva Guru Varga, I offer my unlimited Dhanavat Pranams. To all the devotees who have assembled here, Adivai Krishnadas Prabhu, Yadivai Prabhu, Mahabala Prabhu, Prem Varadana, all devotees, dear sisters, brothers, please accept my humble obeisances. Прежде всего я предлагаю бесчисленное количество моих поклонов Божественной милости Нитья Лилы, Правишта Ом Вишну Пата, Штота Рашата, Шри Шримад Бхактивиданта Нараяна Махараджу, а также его вечным спутникам и дорогим друзьям Шри Шримад Бхактивиданта Вамана Махараджу и Шри Шримад Бхактивиданта Тривикрама Махараджу, а также моим духовным предшественникам Шри Шримад Бхактивиданта Свами Махараджу и Шри Шримад Бхакти Прагьяна Кешева Махараджа, а также всем собравшимся здесь сегодня во главе с Махабала Прабу, Эдуаром Прабу, Примаварданом Прабу, Кришнадаса Прабху и всеми преданными их братьями и сестрами. Question was there. We discussed many questions. I don't know what you remembered or not. Мы обсуждали уже очень много вопросов. Я даже не знаю, помните ли их все или нет. You remember something that we discussed? Помните кое-что из наших обсуждений? Дикша Гуру и Шикша Гуру. Обсуждали Дикша и Шикша Гуру. You remember? Okay. Today we want to discuss what are the qualities of guru, real guru. Сегодня мы будем обсуждать другие качества, присущие гуру. We discussed a little bit this morning that all Vaishnavis are guru. Утром мы немного уже говорили об этом, что все вайшнавы являются гуру. We are very lucky if we become attached to Vaishnavas. Нам очень посчастливилось, что мы можем развить привязанность к вайшнавам. Но кто же такие вайшнавы? It is not that anyone is Vaishnava. И совсем не так, совсем не обязательно, что каждый может быть вайшнавом. Only pure devotees are Vaishnava. Только чистые, преданные могут быть вайшнавами. We are aspiring Vaishnava. Мы стремимся стать вайшнавами. Because we are not yet free from material attachment. Потому что мы все еще не освобождены от материальных привязанностей. And we don't have the qualities of your devotee. И мы не обладаем качествами чистых преданных. Even Kanishtha Vaishnav is very high. Даже Каништа Вайшнав считается очень высоким, возвышенным. Маджам Вайшнав more high. Маджам Вайшнав еще более возвышен. Маджам Вайшнава, he wants only to engage in four activities. Маджам Вайшнав стремится и хочет лишь заниматься следующими деятельностью. Prema Maitri. He wants to have prema only for Krishna. Он хочет лишь премы к Кришне. Prema means here unalloyed love and affection. Према обозначает беспримесная любовь и привязанность. А также он желает сокровенных отношений с другими мадьяма вайшнавами.
Он хочет совершать крипу и пекшу. Упекша. Крипа means so much compassion, so much mercy. Крипа обозначает необыкновенное количество милости и сострадания. He wants to give to those who are having faith in bhakti. Он хочет одарить ими тех, у кого есть вера в бхакти. And those who are always quarreling, а те, кто постоянно только и делают, что ссорятся, always finding faults, только и ищут недостатки друг в другах, wanting to make a business of Krishna consciousness, хотят из сознания Кришны устроить некий бизнес, they want to sell Krishna for any material, reward. Они готовы продавать Кришну за любое материальное вознаграждение. They are so much filled with anarthas. Они переполнены анартхами, оскорблениями. But they think they are great Vaishnavas. Но о себе они думают, что они возвышенные, великие вайшнавы. Actually, they are enemy of Vaishnava. На самом деле они являются врагами вайшнавов. So he avoids this person. И Мадхьяма Вайшнава избегает таких личностей, общения с такими личностями. На самом деле он уже находится на очень высокой платформе развития бхакти. Поскольку мы обусловленные души, we have so much false ego. У нас очень большое ложное эго. And we think ourselves to be Vaishnava. И мы себя считаем вайшнавами. Or we think ourselves to be very expert if we do any service. И мы себя очень считаем себя очень экспертными в выполнении любого служения. I have done so much service for Gurudev. Ой, я предложил уже столько служения своему Гурудеву. Don't you know who I am? Ты что, не знаешь, кто я вообще? I came to Gurudev before you. Я ведь пришел к Гурудеву еще раньше тебя. I am senior to you. Я старший по отношению к тебе. This is all false ego. Все это ложное эго. These are not the symptoms of actual devotee. На самом деле это не является признаком настоящего преданного. Actual devotee, he realizes what we cannot realize. Настоящий преданный, он осознает то, чего мы еще пока не можем осознать, реализовать. Actual devotee, he realizes, I have no attachment for Krishna. Настоящий преданный признает, осознает, у меня нет привязанности к Кришне. I have no attachment for Gauranga. У меня даже нет привязанности к Гауранге. Сколько сегодня минут в течение дня ты думала о Гауранге? Кришнадас. When we sing the song, then we remember. Когда мы воспеваем песни, поем песни о нем, тогда мы, конечно же, его помним. But the rest of the day we are doing what? We're trying to discover how we can be happy in this world. А в оставшееся время дня чем мы заняты? Мы пытаемся понять, как бы нам здесь быть счастливыми в этом мире. Sleeping, eating. Спим, пьем. Very unfortunate. Yeah, we are. Очень неудачливая ситуация. But also we ситуации. Are very fortunate. Но в то же время мы очень удачливы. Because there would be no hope for us at all. No hope. Потому что не было бы для нас никакой надежды. Unless we would come in contact with the message of Krishna consciousness. Если бы мы не получили послание о сознании Кришны. Krishna consciousness is complete signs of God realization, complete method of realizing our most precious and most valuable fortune. Сознание Кришны – это целая наука, это такой метод реализации нашего самого драгоценного внутри нас. There is no other process that is more complete. Нет другого процесса, который был бы также совершенен. If there is, we will at once accept it. Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada said, if there is anything better than Krishna consciousness, I will be the first one to go there. Шрила Бхактивинода с вами Махарадж сказал, если бы обнаружился другой метод, который был бы более эффективным, я был бы первый, кто его использовал. Yes. So we are in this position. И вот мы в этой ситуации. Not attached to Gauranga,
И мы не имеем привязанности к Гауранге. But we have small desire. Но у нас есть маленькое желание. And we have taken some steps towards realizing Krishna consciousness. И мы уже совершили несколько маленьких шагов к пониманию сознания Кришны. How can we obtain success? Как принять шикшу? Only by mercy. Только благодаря милости. We should pray only for mercy. Мы должны молиться только о милости. Especially in that area where it is available. Особенно там, где, особенно в том месте, где это доступно, где эта шикша доступна. Hare Krishna, Viola. Виола. Hare Krishna, Radharana. This morning we were in their house. Сегодня утром мы были в их доме. Krishna Das Prabhu today very, very happy. И Кришна Дас Прабху был сегодня очень счастлив. After he met, Graf, he became so happy. После того, как он познакомился с графом, собака, видимо, Кришна Дас Прабху был очень счастлив. He loved Krishna Das Prabhu too much. И граф тоже так полюбил Кришна Даса Прабху. True or not? Yeah. Правда или нет? Today Krishna Das, I don't know why I'm so happy. И Кришна Дас сегодня признался: сам не понимаю, что это я такой счастливый. I said, I know, because Graf was so nice to you. Я знаю, потому что граф к тебе так был расположен. Brother Raman Prabhu, you can come here, sit here. Very nice. If we meet someone who has so much love and affection, then we become overjoyed. Если мы встречаем какую-то личность, в которой есть много любви и привязанности, наше сердце переполняется радостью. So this is Krishna consciousness. Krishna, wherever we see love and affection, we are reminded about topmost. Yeah. Таково сознание Кришны. Когда мы встречаемся с любовью и привязанностью, так это напоминает нам о Боге, о сознании Кришны. Topmost goal is to receive love and affection from Gurudev. А высочайшей целью является получить любовь и привязанность к Гурудеву. So Madhyam Vaishnava very high. What you speak, Uttam Vaishnava. Uttam Vaishnava is not from this world. Madhyam Vaishnava является очень высоким Вайшнавом. А что уж говорить об Уттаме Вайшнаве? So if we can meet Uttam Vaishnava, then we are extremely fortunate. Even if rest of our life we are engaged in so many worldly activities, still we will receive too much mercy in our next life. Если нам посчастливится встретиться с Уттама Вайшнавом, наша жизнь уже будет удачливой. Даже если в этой жизни мы еще вовлечены в какую-то материальную деятельность, значит, в следующей, после этой встречи с Уттама Вайшнавой, мы вырастем, мы разовьемся намного. Even in this life we cannot practice properly, we are weak, still we have received immense fortune. Даже если в этой жизни мы слабы, мы не можем практиковать должным образом, все равно для нас встреча с такой личностью была большой удачей. Even if we have received Krishna's mercy through Granta, through books, our life is... We cannot imagine how fortunate we are becoming. Если нам удалось получить милость Кришны посредством гранты, посредством писаний и книг, мы просто себе представить не можем, как нам повезло. These books are not different from Krishna. Эти книги не отличны от Кришны. They are Krishna's teachings. Это учение Кришны. Hare Krishna, Krishna Kanta. These books, they are like time bombs. Эти книги подобны бомбе замедленного действия. They will explode. Со временем они взорвутся. One time in 1972 or 1973. Как-то в 72-м или, может быть, в 73-м году. One lady received book, Krishna book. Одной женщине попалась в руки книга о Кришне. In any shopping center. Ну, в каком-то торговом центре она ее просто приобрела. At that time she doesn't know what is this book. До этого она не знала, что эта книга из себя представляет вообще. She thinks maybe it is about yoga. They were telling her yoga. Она думала, возможно, там что-то о йоге. Ей рассказывали уже до этого о йоге. But she was too much involved in looking after her family and so many
responsibilities in the world. В то время она очень много занималась семьей, у нее и помимо семьи у нее были и другие обязанности. So she put the book in the library, in the closet. Yeah. И дома она поставила эту книгу, ну, в библиотеку, в шкаф. 1972. Это 72-й все-таки был. After that she moved house. После этого она переехала. 3-4 times. Она переезжала 2, может быть, и 3 раза, меняла дом. What do you do when you move house? Что происходит, когда мы переезжаем из дома в дом? You take everything with you, isn't it? Мы берем с собой все свои вещи, ведь так? More and more. Все больше и больше накопленных вещей. We collect so many things, and we cannot give up one thing. Мы столько уже вещей накопили, и ни от одной не готовы отказаться. Sometimes we have to, but we feel very much pain if we have to give up anything. Иногда нам и надо бы отказаться, но нам так больно, если нам приходится расставаться с чем-то. Because so many memories are there. Потому что с ними связано столько воспоминаний, с этими so вещами. Emotion. Столько эмоций. We are actually only interested in emotions. На самом деле. Experience, and we remember so many things. So we cannot give up even smallest thing. We move to another house, everything comes with us. На самом деле мы очень привязаны к эмоциям. Эмоции самые важные, и поэтому, когда мы переезжаем, мы все эти воспоминания, связанные с эмоциями, все везем с собой в другой дом. Even we know it is available anywhere, but still I take it because maybe I need it to make life more happy. Yeah. Даже если мы знаем, что там, в другом месте, все это можно снова приобрести и купить, все равно мы это все за собой тащим, потому что мы рассуждаем. А возможно, мне это как-то пригодится. Возможно, как-то от этого моя жизнь станет счастливее. But this lady four times, five times she moved house. И вот эта женщина 4, а может быть 5 раз переезжала из дома в дом. Always she took this book with her. И эта книга все время за ней путешествовала. Она ее даже не читала. Then 1995, 1996. И в 95-м, в 96-м году. She was married and she had children. Она вышла замуж, у нее родились дети. And her son was 14 years old. И сын уже достиг 14-летнего возраста. That time her son was interested in yoga. И ее сын подросток интересовался йогой. So what does mother do? She always wants to give so much encouragement and affection to her children. А в чем заключается обязанность матери? Вдохновить, поощрить своего ребенка. She told her son, I have one book about yoga. Ой, она сказала, а у меня ведь одна книга-то о йоге есть. I always take it with me wherever we move to any new house. Я всегда ее за собой возила. Когда мы переезжали, я все время ее брала с собой. It must be somewhere in the closet or maybe in any box that I have not opened. Она, возможно, где-то в шкафу, а может быть, в нераспакованных коробках. So she looked and she found the Krishna book. И вот она стала искать и нашла книгу о Кришне. Then she gave it to her son. И отдала сыну. And then her son started reading the book. И сын начал читать эту книгу. Become very inspired. И очень вдохновился. Then in the end of the book he saw one address. И в конце книги он увидел адрес. Yeah, and he called and looked anyone is there or not, and still since 1972 the same address is there. Yeah. И он попробовал позвонить и узнать, откликнется ли кто-либо по этому адресу. И с 72 года по 95 этот адрес был все еще актуальный. So he called and he said, oh, I have read this book, I want to meet. Он позвонил и сказал, я вот эту книгу прочел и хотел бы встретиться с преданными. So he was that time maybe 15 years old. И к тому времени ему было, возможно, уже 15. So he went to temple and he became full-time devotee. И вот он отправился в храм и стал преданным, вовлеченным в служение весь день. But this is result of book distribution. И вот таков результат распространения книг. So we should try to think that if we want to become more attached in this life to Krishna, especially to Satchinandana Gaurahari, especially to Krishna's pure devotees, if we take some responsibility to distribute their message, we will feel so much happiness in our heart, so much.
Если мы хотим в этой жизни развить привязанность к Шри Кришне, или в особенности Сачитананда Гоура Хари, мы должны взять на себя обязательства по распространению книг, и это служение принесет столько счастья в наше сердце. Шрила Прабхупада said, whatever will happen in the future with my mission, my institution, but my books will always be there. Шрила Прабхупад говорил, неважно, что произойдет в будущем с моей миссией, мои книги всегда останутся доступными для всех. Шрила Гурудев said the same thing. И Шрила Гурудев говорил то же самое. If you want to make me happy, if you want to please me, distribute my books, Гурудев said. Together with the books of Srila Prabhupada. Он говорил, если вы хотите, чтобы я сделать меня счастливым, чтобы я был удовлетворен, распространяйте мои книги, а также книги Шрилы Прабхупады. So there is no difference between my books and the books of Srila Prabhupada. Потому что нет никакого различия между моими книгами и книгами Шрилы Прабхупады. One pure devotee comes in this world and he gives so much mercy. Один чистый преданный пришел в этот мир и раздал столько милости. And when Krishna wants him to come to join him in the transcendental world, another pure devotee will continue to distribute more mercy. А когда Кришна призвал его, чтобы тот присоединился к нему в духовном мире, явился другой преданный, еще более милостивый. These pure devotees never have any conflict with each other. И вот эти чистые преданные никогда не имели друг с другом никаких конфликтов. They have love quarrel. У них были любовные споры. It is good to quarrel. А это на самом деле неплохо, спорить неплохо. But not with any bad intention. Но не с дурными намерениями. To make us more interested in topmost, bhakti. Спорить можно, чтобы еще больше заинтересовать, чтобы интерес возрос к высочайшей бхакти. So now we want to read about what are the qualities of Gurudev. Мы сейчас будем читать о качествах Гуру Дева. As I said in the beginning, all devotees, all especially pure Vaishnavas, they are guru. Как я уже сказал в начале, все преданные, особенно чистые вайшнавы, являются гуру. Especially those who have qualities, as I described, as Madhyam Vaishnava. Особенно те, которые обладают качествами, присущими Мадхьям Вайшнавам. They want only to help us in bhakti. They don't want to get us more entangled in this world. Они хотят, чтобы мы развивали свою бхакти. Они не хотят, чтобы мы все более запутывались в этом материальном мире. But best, if we want to progress in bhakti, if we have made up the determination, I want to obtain pure bhakti. Но прежде всего, но если мы хотим достичь чистого бхакти, и мы приняли это решение, я хочу достичь чистого бхакти, then all shastras, they emphasize, must take initiation from someone who is a pure devotee. Все шастры будут указывать на одно: ищите общение с чистым преданным. Only that type of guru can give us spiritual power. И только такой тип гуры может наделить нас, гуру может наделить нас духовной силой. Real spiritual power. Настоящей духовной силой. If we are attached to that type of guru, our life is successful. Если мы имеем привязанность к такому типу гуру, тогда наша жизнь удачлива. Human birth very rare. We can make our human birth successful by becoming attached to guru and Человеческая форма жизни очень редка, и мы можем сделать этот шанс еще более удачливым, если мы разовьем привязанность к чистым вайшнавам. Only few persons, in this material creation, they are fortunate to come in contact with pure devotee. Очень малое количество людей в этом мире может вступить в отношения с чистыми преданными. We may think, why not everybody else come in contact with pure devotees? Мы можем спросить, а почему каждому это недоступно? Isn't it? Да? Почему? We want that everyone should come in contact with pure devotees. Мы хотим, чтобы все вступили в отношения с чистыми преданными. But this is Krishna's beautiful, arrangement in this world. Но таково устройство, так все организовал прекрасный Кришна, все так организовал в этом мире. But we can also arrange
то мы можем предлагать какое-то служение. Krishna's pure devotee is чистый преданный Кришны. Everyone can come in contact with him very easily. На самом деле каждый может вступить с ним в взаимоотношения очень просто. Yeah. Then what service is there for us in this world? Service. Какое служение нужно осуществлять в этом мире? In the spiritual world, everyone can contact pure devotees, because only pure devotees are there. Каждый вступает в отношения с чистыми преданными, потому что в духовном мире все чистые преданные. In this world, yeah, this is the special quality of this world. If we у этого мира есть особое качество. If we take some responsibility to go and reach out and encourage others to come forward and take sincere interest in accepting the shelter of Krishna's pure devotee. В этом, если мы будем вдохновлять и поощрять других искать прибежище у лотосных стоп преданных, we become too much attached to Krishna's pure devotee. Мы разовьем очень сильную привязанность к чистым преданным. You agree, Sasha? Согласна. This is your service. Yeah. В этом твое служение. Distribute the transcendental teachings of Srila Prabhupada. Распространяй трансцендентное учение Шрилы Прабхупады. Шрила Гурудев. Шрила Гурудева. And also learn them. А также изучать их. Study them. Then you will become so much attached to them that Krishna will send you. И когда вы разовьете сильную привязанность, Кришна пошлет вам чистого преданного. It's the best service. Это наилучшее служение. Шрила Гурудев here, yeah. Шрила Гурудев здесь говорит. Pure devotee is the embodiment of Krishna's mercy and the reservoir of compassion for those who are. Шрила Гурудев говорит, чистый преданный, он воплощение милости и обитель. He is manifesting everything. Yeah, bhakti, bhava. Он проявляет все, бхакти, бхава и прему. Krishna's pure devotee. Чистый преданный Кришна. His embodiment. Krishna prema. Воплощение Кришна премы. If we come in contact with Krishna's pure devotee. Если мы вступим в отношения с чистым преданным Кришной. Очень быстро наша жизнь станет удачной. So we want to help each other. Мы хотим помогать друг другу. Come in contact with. Вступить в отношения. Krishna's pure devotee. Always there is pure devotee in this planet. Always. На этой планете всегда есть чистые преданные. Всегда. Gurudev telling, if any pure devotee has so many followers, disciples, students. Гурудев говорит, если у чистого преданного есть множество последователей, учеников. It doesn't mean that all his students will be perfect. Не, совсем не обозначает, что только его ученики достигнут совершенства. Because Krishna has arranged that pure devotees come directly from the transcendental world. Потому что Кришна все устроил так, что чистый преданный снисходит из духовного мира в этот мир. To do some very special service. Чтобы выполнить очень особое служение. Usually what happens after pure devotee enters samadhi. После этого служения он входит, чистый преданный входит в самадхи. So much confusion is there. И столько возникает такая путаница about secondary
secondary concerns. О второстепенных concerns, беспокойствах. Concerns means buildings, positions, money. All are starting to become worried. И возникает такая путаница, связанная с, ну, вот с оставшимся здесь, ну, собственностью, зданиями, деньгами. Gurudev says very clearly. Gurudev only be worried говорит, for one thing, for pure Krishna bhakti. Gurudev очень ясно говорил: беспокойтесь только о чистом бхакти. If we are worried for Krishna bhakti, always we will see Gurudev. Если вы будете тревожиться лишь о чистом бхакти, вы всегда будете лицезреть Гурудева. We will recognize Gurudev in so many persons. Мы узнаем Гурудева в стольких людях, в стольких личностях, увидим его. And especially we will follow that living force, which is the embodiment of bhakti. И в особенности мы последуем этой силе, мы последуем за этой силой, которая называется чистая бхакти. So we should not become hopeless, yeah? Поэтому нам не стоит терять надежду. There are many, many beautiful devotees in this planet. Потому что на этой планете есть много прекрасных преданных, их правда много. Who only want to help us in bhakti. И для того, чтобы помогать нам развивать бхакти. Symptom is of real devotee, he wants only that. He wants that all should develop bhakti. И признак чистого преданного состоит в том, что он хочет, чтобы другие развивали бхакти, развивались в бхакти. When we start to travel with our Gurudev in 1996. Когда в 96-м мы начали путешествовать со своим Гурудевом. Gurudev said, we were traveling from Mathura in India to the city of Delhi to catch airplane. Мы ехали из Матхуры в Дели, чтобы успеть на самолет. Gurudev very simple. Gurudev, он очень прост. I never met such a beautiful and simple person. Я никогда раньше не встречал такой прекрасной и простой личности. Very sweet. Очень сладостный. And so kind. И такой милостивый. Yeah. When I asked Gurudev, я спросил Гурудева. I was so much attracted to Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Я был так привлечен к Шрила Бхактивиданта Свами Махараджу. Since 1973. Начиная с 73 года. When I read his books, Bhagavad Gita. Я читал его книги, Бхагавад Гиту. Every day reading Bhagavad Gita. Каждый день читал Бхагавад Гиту. But I don't want to join any, how you call it, society. Но я не хочу вступать в какое-то общество, как вы это называете, общество. I don't know. I was not inspired. Вы знаете, я как-то не был вдохновлен, чтобы вступать в какое-то общество. I was thinking, общество. If I join any society, then what will happen? Я так рассуждал. Если я вступлю в какое-то общество, что же произойдет? All will quarrel with each other. Ну, yeah. Все там будут друг с другом ругаться. For useless things. О бесполезных совершенно вещах. False ego. Все это ложное эго. So I thought I should practice something, I should study, and I want that somehow or other, if I understand any program that we can share this book, the teachings of Krishna with everyone, this is my desire. И тогда я решил практиковать, изучать Писание и размышлял тогда, что если будут созданы какие-то программы по распространению книг, я буду в них участвовать. Таково было мое желание. Эдуард Прабху, you're going? Уходишь, Эдуард Прабху? Гандхарва is outside and he wants to change her to be with Klim, with her son, and Gandharva okay. will join us. Okay. Otherwise, if you go home tomorrow morning, we come in your house. I'll try to stay anyhow. But if you need to go home, then tomorrow morning we will see you. Yeah? He's not going home. Try to stay, yeah? Все-таки постарайся остаться сегодня, не уезжай домой. He's not going okay, home. Okay, good. Only he changing. Will be walking with his child outside. Oh, good.
So then, in 1979, и вот в 79 году whatever was arranged by destiny, karma, все так было устроено благодаря, ну, по причине кармы, моей судьбы. I met the devotees in one big festival. На одном большом празднике я встретил преданных. It was a big music festival for young people. Это был большой музыкальный фестиваль для молодежи. And the devotees were chanting and distributing something. I think it was lassi or nectar drink. Yeah. И преданные воспевали и что-то распространяли. По-моему, это было ласси и еще что-то. So I thought these are my friends because I am reading their book. И я подумал, вот, это мои друзья, я тоже читаю вот эти же книги. So I go there and they give me some drink and then they give me invitation to come and visit them. Я подошел к ним, они дали мне какой-то напиток, а также приглашение, чтобы я пришел к ним. Then I visit them somehow by destiny it was arranged. И так я пришел к ним, все это как-то судьбой было предначертано. And I spoke with the devotee and I was so impressed. Devotee spoke with me for 3 hours. И я разговаривал с преданными, я был так впечатлен, мы 3 часа подряд говорили. And he don't want anything from me. И они от меня вообще ничего не хотели. He only wants to give me. Они сами хотели more мне кое-что дать. Beautiful. Все больше и больше чего-то все больше и большего и прекрасного. Information about Krishna consciousness. Все больше и прекрасной информации о сознании Кришны. After that I realized I never met such a nice person. И после этого я понял, я никогда раньше не встречался с такими прекрасными людьми. I didn't know that such persons exist in this world. Я вообще даже не представлял, что такие люди могут существовать в мире. Then by Krishna's mercy, и благодаря милости Кришны, I was free from any obligation in this world and I decided I should join their mission to help distribute these books. По милости Кришны я был освобожден от всех обязательств в этой жизни, и я присоединился к ним и стал распространять книги. And for 12 or 13 years, every day studying Śrīla Prabhupāda's book. И в течение 12-13 лет я изучал книги Шрилы Прабхупады. I became so much attached more and more to Śrīla Prabhupāda. И я развил очень сильную привязанность к Шриле Прабхупаде. Also I received initiation. А также я получил инициацию. They were telling this guru is pure devotee. Мне сказали, что вот этот гуру очень чистый преданный. In scriptures it is said that have to take initiation from pure devotee. А в писаниях говорится, вы должны принять инициацию от чистого преданного. So I thought if he's pure devotee they are telling, then I must take initiation. И я так рассуждал. Если мне говорят, что этот преданный чистый, тогда, наверное, я должен принять инициацию. I don't know who is he, but they are telling, so. Я сам-то я не знал, кто он такой, но раз уж так они говорят, ну что ж. I don't know his character, his qualities. Я не знаю его характер, его качества. After receiving initiation, после получения инициации, I see my Gurudev wants that I should bring more and more money to him. Я увиделся с этим Гурудевом и стал приносить. Он хотел больше и больше денег от меня. He wants to buy more buildings. Он хотел строить больше зданий. Distribute more books. Распространять больше книг. And everyone was telling he's more than Prabhupada. И они про него говорили, о, он даже более возвышен, чем Прабхупад. Because he distributes more books than Prabhupada. Потому что ему удается распространить еще больше книг. And he has so many followers. И у него столько последователей. Then something happened. И вот кое-что произошло. The pure devotee became entangled in material. Чистые преданные запутались в материальных отношениях. Вот этот Then чистый I realized преданный. И я понял. I'm so lucky that I came for Śrīla Prabhupāda and Bhakti. Yeah. И я подумал, я так удачлив, что я пришел к Шриле Прабхупаде и пришел к Бхакти. Then 5-6 more years, I decided in this life, if I want to take shelter with anyone, only with Śrīla Prabhupāda. И тогда через 5-6 лет я пришел к такому решению. Если я и приму чье-либо прибежище у кого-либо, у какой-то личности, то это будет только Шрила Прабхупада.
So many persons told me you'd have to take again initiation. И люди преданные говорили: тебе, пожалуй, следует принять новую инициацию. From me, from anyone. От меня вот можешь принять инициацию, от кого-то другого можешь принять инициацию. I told Maharaj, you are a very nice person, but I understand you are also so much interested in the things in this world. Тогда я отвечал: о, Махарадж, вы очень хороший человек, но я вижу, у вас еще есть интерес и много интереса к этому материальному миру. I want to take initiation from someone who is completely, yeah, detached from anything in this world and only attached to Krishna consciousness. А я хочу принять инициацию такой личностью, которая полностью уже не привязана к материальному и привязана к духовной жизни. Can you tell me where such a person is? Вы можете сказать, где такая личность есть? Maharaj said, there is no one like that. Но Махарадж ответил: да нет такого вообще нигде. You have to settle with me. Ты должен остаться со мной. I said, Maharaj, thank you. Я сказал тогда: нет уж, спасибо, Махарадж. Then I became more and more interested to hear from senior Gaudiya Vaishnavas, like Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. И тогда у меня начал расти интерес к слушанию от чистых вайшнавов, таких как и было названо ими. Then I read so many beautiful articles. И я читал очень много интересных статей about bhakti. О бхакти. Especially from Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Особенно эти те статьи, написанные Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махараджем. I heard that he had such an intimate relationship with Srila Prabhupada. Я слышал о том, что у него были очень близкие отношения с Шрилой Прабхупадой. He had placed him in samadhi. Он его поместил сам, он сам все организовал для его самадхи. And at the time that Srila Prabhupada left for transcendental Goloka, he asked Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, please help my devotees. И когда Шрила Прабхупад ушел из этого мира и присоединился и отправился на трансцендентную Голоку, он обратился с просьбой к Нараяна Госвами Махараджу: пожалуйста, позаботься о моих учениках. Then I heard that from that day, always he has been helping devotees, Srila Prabhupada's disciples. И я слышал, что начиная с того дня, когда была эта просьба озвучена, Шрила Госвами Махарадж заботился о его учениках. Especially the leaders in ISKCON, they used to visit him. Особенно лидеры ISKCON часто посещали его. And ask his advice on so many things. И просили его совета по стольким разным вопросам. Especially how to understand the books of Srila Prabhupada. Особенно они просили разъяснить какие-то моменты в книгах Шрилы Прабхупады. They could not understand. Они сами не могли понять. Bhakti Rasamrita Sindhu. Bhakti Rasamrita Sindhu. So many things about Srimad Bhagavatam they could not understand. И многие вещи в Шримад Бхагаватам они не могли понять. And what is the real purpose of why Sri Chaitanya Mahaprabhu came? What is pure bhakti? All these things they could not understand. И в чем же истинная миссия явления Шри Чайтани Махапрабху? И что такое чистая бхакти? Они не могли сами понять. But they understood how to distribute books. Но они знали точно сами, как распространять книги. Это они знали. How to make money. И как зарабатывать деньги. Они это тоже знали. Open new centers, new buildings. Открывать все новые центры, выстраивать новые здания. And train devotees to be very good in discipline. И обучать новых преданных, делать из них таких дисциплинированных и наученных, опытных. Chanting and externally follow very good process. Они учили их воспевать и внешне следовать, в общем-то, неплохому процессу. But they were admitting that we are not able to help our devotees to nourish their heart. Но они признавали, что мы не можем помочь преданным, а напитать их сердца. Which is most important in bhakti? Most important is that our heart becomes so much, attached to render loving service to Krishna. А это самое важное в бхакти, чтобы наше сердце получило возможность служения Кришне. In proper process. Следуя правильному, должному процессу. Under the guidance of very loving devotees. Под руководством очень милостивого преданного. Then I heard that Srila Bhaktivedanta Narayana Maharaj, he would help
leaders of ISKCON, and they were so happy in his presence. А также я слышал, что Шри Шримад Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж помогал лидерам ИСККОНа, и они были очень счастливы, общаясь с ним. They were like small children, so happy. Они были подобны малым детям, они очень радовались общению с ним. I never see ISKCON leaders so happy, never. И я никогда ранее не видел, чтобы эти лидеры ИСККОН были так счастливы. They were friends with each other. Они были друзьями с ним. So I asked them, what is happening with you? И я тогда обратился к ним, ну что с вами происходит? They said, this is mercy of Srila Narayana Maharaj. Они ответили, это милость Шрилы Нараяна Махараджа. He is like our Prabhupada. Он подобен нашему Прабхупаде. He is helping us more and more in Krishna consciousness. Он помогает нам все больше и больше в сознании Кришны. Then I decided I should try to meet this great personality. Тогда я принял решение, я хочу встретиться, я хочу познакомиться с этой великой личностью. So then I asked the ISKCON leaders, does he give initiation? И я спросил у лидеров ИСККОН, а инициацию он дает? They said, no, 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 he doesn't give initiation. Они сказали, нет, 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 никакой инициации он никому не дает. That is very good. Я сказал, ну, это как раз меня устраивает, хорошо. Only helping devotees. Только помогает преданным. Then he will not disturb anyone. I will go if I have chance and hear his Harikata, and I will continue serving in Srila Prabhupada's institution. Очень хорошо. Я пойду к нему, буду слушать Хари Катху и буду продолжать свое служение в движении Шрилы Прабхупады. Очень хорошо, что не дает инициацию. So Krishna, Srila Prabhupada fulfilled my desire. I met with Srila Gurudev. И вот, с вами Махарадж Шрила Прабхупад исполнил мое желание. Я познакомился со своим Шрила Гурудевой. And then when I met him, I felt like I want to accept him as my eternal teacher, my eternal master. Когда я познакомился с ним, я тут же решил, что я хочу принять его как своего вечного учителя. This is my real guru. Это мой истинный гуру. He is personification of Srila Prabhupada's mercy. Он олицетворение милости Шрилы Прабхупады. So I requested Srila Bhaktivinoda Narayana Maharaj. I said, я обратился к Шриле Нараяна Госвами Махараджу и сказал, will you accept me as your student? I want to learn about pure bhakti. Примите ли вы меня в свои ученики? Я хочу учиться чистой бхакти. Then Srila Gurudev replied, I don't know anything about pure bhakti. А Шрила Гурудев ответил, я вообще ничего не знаю о чистой бхакти. He said, I cannot help you. Я тебе не могу помочь. I don't speak very well English. Я не так уж на английском хорошо разговариваю. And I replied to him, I have full faith that you know everything about pure bhakti. Но я ему ответил, но у меня абсолютная вера, что вы знаете все о чистой бхакти. Then he became very happy. И он стал, he became, yes. И это сделало его очень счастливым. Then he said, come tomorrow. И он сказал, ну ладно, завтра приходи. So then I came. Ну вот я и пришел. First I asked the ISKCON leaders. Но сначала я спросил у лидеров ИСККОНа. They were like friends. Yeah. Они были как друзьями. I asked them, what is your advice? I want to take initiation from Srila Narayana Maharaj. Что вы посоветуете? Спросил я. Я хочу принять инициацию у Нараяны Махараджа. What is your advice? Should I do this or should I not do this? Что посоветуете? Сделать мне это или не делать? This was in 1992. Это было в 92-м. They told me, this is the best thing that you can do. Они ответили, это лучшее, что ты можешь сделать. He said, he is just like Srila Prabhupada. Они сказали, он абсолютно подобен Шриле Прабхупаду. Это то же самое. He can give you Krishna prema in one second. Он тебе может дать Кришна прему в одну секунду. By one glance. Одним взглядом. Why? Because pure devotee is made only of pure devotion. Почему? Потому что чистые преданные созданы из совершенной преданности, то есть это их природа. И тогда лидеры ИСККОНа сказали, а сами они уже очень такие возвышенные гуру, даже сейчас некоторые из них еще. They told me that we, if we want to help anyone, we have to first train them for 6 months
that they chant 16 rounds, follow four regulative principles, and they have some faith in us, then we can accept them as disciple. But Srila Bhaktivedanta Narayan Maharaj, he can give you advance. Мы, если мы хотим обучать кого-то, мы даем этому человеку 6 месяцев. И вот это такой испытательный срок. Он воспевает имена, он следует регулирующим принципам. И потом, когда у него вырастает вера в сердце, мы даем ему инициацию. Но Шрила Нараяна Госвами Махарадж, он не такой. Он может дать прему в одну секунду. This is the difference between a real guru, pure devotee. И вот в чем заключается разница между чистым гуру, истинным, чистым преданным. And those who are recruiting new disciples. И теми, кто просто набирает новых учеников. To increase the number of followers. Чтобы увеличить число последователей. Your devotee only can give pure devotion. Чистые преданные могут дать чистую преданность. So then we went, I want to speak more, but tomorrow I can speak, but I wanted to tell this. When we went, at the time of initiation, Srila Gurudev told me, he said, I want that you will always be with me. He said. Я хотел и больше об этом рассказать, но время нас поджимает, и я сейчас только закончу. Когда я принимал инициацию, мой Гурудев сказал, я хочу, чтобы ты всегда был со мной. By hook or by crook, he said. Так или иначе. Any excuse you should find, always stay with me, be with me. Ага. Какую бы причину ты ни привел, все равно будь всегда, оставайся со мной. So I was thinking, how Gurudev knows my heart. Yeah. И я подумал, насколько Гурудев понимает мое сердце. Now I have to make very good plan. И теперь я могу составить очень хороший план. I had big house in Holland. У меня был большой дом в Голландии. Like Mahabala Prabhu. Дом, как вот у Махабалы Прабху. And big warehouse also. И большой такой склад также. Bigger than this building. Больше, чем это здание. And guest house. А также гостевой дом у меня был. Where 20 people can stay. Где могли бы остановиться 20 человек. In the warehouse I had all Prabhupada's books for BBT. А на своем складе я хранил книги Шрилы Прабхупады и BBT. In guest house devotees used to stay who were doing sankirtan. А в гостевом доме могли останавливаться преданные, совершать киртан. Or sometimes we do cooking courses. Иногда мы проводили курсы по обучению приготовлению пищи. And where we lived in the house, we had temple, do arti, and also invite devotees. И а также в этом доме мы устроили как храм, мы проводили арти, приглашали новых преданных. And we had so much land also. У меня было также много земли у моего дома. With ponds. У меня даже был пруд. With swans. И там у меня лебеди плавали. Peacocks. Who? Peacock. Пико, павлины, пикокс, yeah, peacocks. Павлины. And nearby only cows. Everywhere cows. И неподалеку бродили коровы, много коров бродило. You may think you are devotee, why you have so much opulence? Да, вы можете подумать про меня. Вы же преданный. Откуда у вас столько богатства? We were in temple 12 years, Brinda and myself. Temple president, Sankirtan leader. Always with devotees, 70-100 devotees, always. Мы жили в храме. You were a leader of some. Yes. Я был лидером храма. So many things we have to take care of, and always headache, you know. О стольких вещах приходилось заботиться, и столько головной боли. And crisis. И кризисы. Crisis, because always there was so much quarrel for. He's my disciple, she's my disciple. See, listen to me, don't listen to you, don't listen. Always this difficulty was there. И постоянно происходили ссоры. Вот это мой ученик, нет, это мой ученик. Слушай меня, его не слушай. И столько вот с этим связано трудностей, сложностей. And in the end of the day, who has to pay the bills? И надо было еще оплачивать счета. We have to pay the bills. Я должен был оплачивать счета. So I decided, I told the ISKCON gurus and GVC. И я принял такое решение и сообщил его лидерам ISKCON и GVC. GBC. I want to take little distance from all this because I think sometimes I become
ready for psychiatric hospital. И я сказал им, я хочу несколько отдалиться от всей этой деятельности, иначе это все меня приведет в психобольницу. You understand? Yes. This world is like that. Вот так, таков этот мир. It looks like psychiatric hospital. Он весь сам выглядит как психобольница. How to become normal? И как выздороветь, как стать нормальным? Тут невозможно. Then you join spiritual society and after some time again psychiatric hospital. Даже если вы вступаете в какое-то духовное общество, все равно вас ждет вот эта психобольница. So only solution is. Единственное решение. Must take full shelter with Krishna's pure devotee. Принять прибежище у чистого преданного Кришны. I was thinking anyhow. I should find some place far away from everyone. И тогда я размышлял. But I can have peace and I can chant and I can do some service for Srila Prabhupada's mission. Я размышлял так. Так или иначе, я должен найти для себя место, где я от всего этого уйду. Там я обрету мир и спокойствие, я смогу воспевать и служить миссии Шрилы Прабхупады. I have not one ruble. У меня не было и ни рубля. I have not even one ruble. So, how to do? But our landlord in the temple, he became very good friends, because always I pay the bill, the rent in time. Ну, землевладелец был с ним, с Раджанатом Прабху в хороших отношениях, всегда вовремя оплачивал счета, и у нас были хорошие отношения. He was not devoted, but he was very gentle man. Он не был преданным, но он был очень воспитанным человеком. And he had so many houses and so much money. И у него было столько зданий, домов и столько денег. He said, Rajanath, if you need some help, you tell me. И он сказал, Раджанат, нужны будут деньги, говори. So I told him I want to buy a house. Я yeah. сказал ему, я хочу купить дом. I have no money. Но у меня нет денег. You can buy the house for me, I said. I will pay you rent. Yeah. Like I pay for the temple, I pay you rent. А ты купи дом мне, а я буду выплачивать тебе аренду. And I как? Said, in 2 years I buy it from you. You give me option for the same price. А и через 2 года я выкуплю у тебя этот дом и за ту же самую цену. So he said, very good, I will help you. Он сказал, отлично, я помогу тебе в этом. Like this, I purchased within 1 year with big mortgage from the bank. I don't know how bank give me mortgage, but they give. You know, by any scheme. I have nothing, but bank believe that I have some big salary anywhere, any business. So they give me full mortgage. Yeah. У меня не было денег совсем, но так или иначе, вы знаете все эти сделки с банком. Мне удалось произвести впечатление, что я богат, у меня хорошая работа, и я взял большую ипотеку в банке. So when I met Gurudev, all this was, that was, I was completely entangled in all this. Mortgage payments, swans, peacocks, houses, everything. And big warehouse with so many things. Because all the devotees brought there things that they want to keep in storage. И я еще сильнее запутался во всем этом, в этих прудах, лебедях, во всех этих имуществах. И еще в это новое здание, да еще в складе хранится столько добра, туда еще все преданные все сносили. And I thought, how can I join Gurudev? How can I be with him? И тогда я размышлял, как же мне присоединиться к Гурудеву, как мне быть с ним? I have to make a very good plan. И я составил очень хороший план. So after 3 years, через 3 года, I went with Srila Gurudev traveling. Я поехал в путешествие со своим Гурудевом. And I had my house rent to anyone. И я сдавал, you rented house to, и я сдавал дом. Стал сдавать свой дом. About Vrinda and myself, we start traveling with Srila Gurudev. About? With Vrinda. This is your wife. My wife, yeah. Yeah. We suggested to Gurudev, if you want Gurudev, we can arrange for you traveling outside India, and you can help so many devotees. И с Вриндой, Диди, мы начали путешествовать за Гурудевом, и мы сказали Гурудеву, если вы готовы путешествовать и помогать преданным по всему миру, мы готовы помочь вам в этом, организовать для вас это. First I asked the ISKCON leaders, that why you never bring him outside India? И я обратился, прежде всего я обратился к лидерам ИСКОНа, почему вы не вывозите его из Индии? This is golden chance, I told them.
Это такой золотой шанс, такой шикарный шанс. Whole ISKCON will be so much inspired, all the devotees. Это вдохновит всех преданных. You accept him like Prabhupada. So if really you accept him like Prabhupada, you must bring him everywhere in the world. Вы ведь принимаете его как Прабхупаду, а если вы принимаете его так же, как Прабхупаду, вы должны вывозить его повсюду. They replied to me, we want. Они ответили, да мы хотели бы. But there is some problem. Но есть кое-какая проблема. I said, what is the problem? А я спросила, что за проблема? They said that in ISKCON we have changed some philosophy. А они сказали, да знаешь, мы в ИСКОНе кое-что изменили в философии. About jiva tattva. Это касается джива таттвы. In ISKCON they all tell that jiva has come from Goloka Vrindavan. А в ИСКОНе теперь утверждается, что джива падает с Голока Вриндавана. But all the shastras, they are telling that we have come from Tathashta Shakti. Но во всех шастрах утверждается, что мы произошли из Tathashta Shakti. Even Krishna, Das Kaviraj Goswami in Chaitanya Charitamrita, which is translated by Srila Prabhupada, he says very clearly, Krishnera Tathashta Shakti Deida Deida Prakash. Даже в Чайтане Чаритамрите, ну вот личность была названа, не уловила, говорится, что... Вот это процитировано. No problem, they understand. Krishna Das Kaviraj Goswami, the writer of Chaitanya Charitamrita, Srila Prabhupada translated this book. And there, this is the main root sloka of all Krishna conscious philosophy. Jivera Swarupahoi, Krishnera Nityadas, Krishnera Tathashta Shakti, Veda Veda Prakash. This is the root and the basis of all transcendental Krishna conscious philosophy. Вот эта личность, упомянутая, которую не могу произнести, это автор книги, а книгу перевел Шрила Прабхупада. И вот в этой шлоке содержится вся суть вайшнавской философии, вся суть собрана в этой шлоке. So they were telling that our GVC doesn't accept this. А лидеры ИСКОНа говорят, GVC такого не принимает. We understand, so we want to bring Srila Narayana Maharaj, but he cannot speak about this. Мы понимаем, нам бы хотелось вывести Шрила Нараяна Махараджа за пределы Индии, но он вот не согласен вот это говорить. So when we told Srila Narayana Maharaj, we want that you should come to all the temples in ISKCON, but one condition, you cannot speak about jiva tattva. Мы ведь ему предложили, мы повезем вас во все храмы ИСКОНа, но при одном условии, ничего не говорите о Шрила джива таттве. Also don't speak about Guru Tattva. А также ничего не говорите о Гуру Таттве. Then Srila Narayana Maharaj told them, get out from here. И тогда Шрила Нараяна Госвами Махарадж сказал, убирайтесь отсюда. Don't set one more step in my temple, he said. Шагу больше, чтоб вашей ноги, чтоб не было в моем храме больше. So you think I want to go to Western countries? Вы думаете, я хочу так уж поехать в эти западные страны? Если бы я и поехал, я бы воспроизводил, повторял именно то, что говорил мой трансцендентный Гурудев. Что говорится в Писаниях, я бы говорил только. Я не собираюсь не менять ни единой вещи. То же самое говорил бы Шрила Прабхупада. И тогда лидеры ИСКОНа сказали, пожалуйста, простите нас. We don't want to give up your association. Мы не хотим отказываться от общения, от чистого общения с вами. We will not ask you to come to Western countries. Но мы не попросим вас, мы поехать в западные страны. But please help us. Train us in the true conceptions of pure bhakti. Но, пожалуйста, обучите нам с истинным концепциям чистого бхакти. So many lectures are there that they met with our Gurudev. И существует столько лекций, записанных по их встречам, по встречам лидеров ИСКОН с Гурудевом. We are now publishing books. Уже есть опубликованные, публикуются сейчас книги. You can then read them in Russian language also. Даже уже на русском уже можно их прочитать. You can hear sound, but it is all in English. But if anyhow you can understand English translate, you can understand what is the position. Yeah.
На английском, но если вы понимаете английский, вы уже сейчас можете читать и понять, в чем заключается позиция Шрилы Нарайана Госвами Махараджа и лидеров ИСККОН. Tomorrow we continue, Завтра then I мы will продолжим. tell what were the qualities, what are the qualities of real guru. Завтра мы продолжим, я расскажу об истинных качествах гуру, истинного гуру. Real guru, истинный he only гуру. Wants to follow the order of his Gurudev. Единственное, чего желает истинный гуру, это следовать наставлениям своего Гурудева. His Gurudev never wants him to become, entangled in material world. He only wants that Krishna consciousness should be distributed everywhere. Его Гурудев не хотел, чтобы он запутался в материальном мире. Его желанием сердца было, чтобы сознание Кришны повсюду распространялось. A new person should be helped in most ideal way. И чтобы все больше и больше людей, will be, should be helped in the most ideal way. Да, и чтобы большему и большему количеству людей предоставлялась помощь наилучшим образом. If I go to any university, suppose I want to become doctor. Если я пойду в какой-то университет, допустим, я хочу стать доктором. And there are some very, very expert doctors here in Russia. И есть очень-очень экспертные, компетентные доктора в России. And I go to university, and the university said, you should follow what we are teaching you. И в университетские доктора скажут, ты должен следовать тому, чему мы тебя учим. But you cannot listen from any expert doctor. Но не смей слушать никаких других экспертных докторов опытных. Also, we will not invite them to give class in our university. И ни за что мы их не пригласим, чтобы они еще тут занятия давали нашим студентам в университете. Then what you can think about that university? И что же вы подумаете тогда о таком университете? Isn't it? You want to become doctor, you want to help others. And the most expert doctors, who everybody knows, they are not allowed to come and give lectures in your university. Вы хотите стать доктором, вы пришли в этот университет, но очень экспертным, очень опытным врачам запрещается вход туда, чтобы они давали лекции. This is the danger of institutionalized religion. В этом заключается опасность такой организованной религии. Real religion is free, open for all. Истинная религия, она свободна, она открыта для всех. Especially it is open for purest devotees. В особенности же она открыта для самых чистых преданных. Now we do arti. Теперь мы проведем арати. Tomorrow we continue. А завтра мы продолжим. Tomorrow all should assemble here by 5 o'clock, not later than 5:30. We will start our prayers at 5 o'clock, and we try to finish by 8 o'clock, because next morning Krishna Das Prabhu and Damayanti, they have to go by plane to St. Petersburg. Я прошу завтра всех собраться к 5, но в крайнем случае к 5:30, пожалуйста, не позднее. Мы должны будем закончить в 8, потому что Кришнадас Прабу и Дамаянти, у них билеты, они улетают в Санкт-Петербург. Андраджанас Прабу и Стейн Визас.